Всем привет! Вы наконец-то на канале Юльча Блэк. Мне просто нравятся эти ушки. Можно я буду в них сегодня? Да, я буду в них. Сегодня я наконец-то могу сказать, что моя мечта исполнилась. В общем, близкие мне люди знают то, что я мечтала о домашней собаке 2 года. Но у меня была кошка, были некоторые проблемы, тем более я живу не в городе, и поэтому, как-то я уже забила. А потом, после больницы Агинской, я попала в больницу в город, и тема о собаке снова возобновилась. И да, мне купили собаку. Вот это маленькое счастье теперь живет со мной, да? Это йоркширский терьер, и зовут мою девочку Кэрри. Кэрри. Сегодня я отвечу на некоторые вопросы, которые будут волновать кого-нибудь, кто будет заводить йоркширского терьера. Первое, поговорим о самой породе. То есть йорки бывают мини и бывают стандарт. Если вам какой-нибудь покупатель, вернее не покупатель, а хозяин скажет то, что это 100% мини или это 100% стандарт, когда это еще щенок, то уходите сразу, потому что пока щенок маленький, до 4 месяцев нельзя понять, кто это мини или стандарт. То есть мы взяли в надежде то, что Кэрри будет у нас мини, но она может быть и стандартом. Даже по ее размеру можно уже понимать, то, что она, скорее всего, будет стандартом. Но ничего страшного. Кто лучше, мини или стандарт? Лучше я не могу сказать, кто мини или стандарт. Но, скорее всего, я не знаю, если вы берете для выставок или для разведения, то есть вам обязательно нужно, чтобы были щенята, то, естественно, брать стандарт, потому что мини они родить не смогут, я читала это в интернете. И то, что мини предрасположены ко многим болезням, это все неправда, я считаю, потому что и мини, и стандарт, они оба йоркширские терьеры, и вот. Так вот. Почему именно йоркширский терьер? Потому что я мечтала о Джек Рассел терьере, но Джек Рассел терьера надо заводить только тому, у кого уже была собака, потому что я читала. А йоркширский терьер, он такой, не совсем сложный в уходе, и поэтому у меня у очень многих родственников йоркширский терьер, и поэтому я остановилась на нем. Факт о Юльче Блэк. Я не люблю шпицев. Я не знаю, просто не нравится мне шпицы, я не знаю почему. Первые вещи. Первые вещи, это у нас была лежанка, потом я купила некоторые игрушки, рулетку, то есть можно поводок, можно рулетку, но рулетка, она удобнее. И что еще? Естественно, корм и миски. Вот она, лежанка Кэрри. Тут внутри такая подушка, и она, в принципе, не маленького размера. Да, Кэрри? Игрушки. Звезда. Она была в нормальном состоянии, то есть она была заплетена, но, конечно, это собака. Мячик. Мячик у собак. Я говорю, это просто стихийное бедствие, потому что мячики мы любим, да? И хозяева, Кэрри, и хозяева отдали с ней жирафика. Также у меня еще куча мячиков, но она их куда-то дела. Вот. Паспорт. У собаки обязательно должны быть какие-то документы, паспорт и еще что-то. И я сейчас покажу Кэррин паспорт. Международный ветеринарный паспорт. Что, собственно, тут нужно заполнять? Тут, во-первых, дата прививок, и от чего они ставятся. Вот тут также имя хозяйки, так я свою фамилию закрою. В общем, Юлия. Потом мой адрес, телефон и кличка животного Кэрри. Порода йоркширский терьер. Дата рождения 11.09.2019. Паспорт важно не потерять, потому что если вы куда-то будете перелетать, он понадобится, и если вы будете ставить прививки. Также обязательно хозяева должны сказать, когда поставить вторую прививку. Потому что первая прививка у Кэрри уже поставлена, а вторую прививку мы будем ставить 12 декабря. И только после 10 дней после прививки можно гулять. И когда вы поставили именно 2 прививки, тогда вы только можете гулять со своей собакой. Насчет гулять и рулетки. Рулетка должна быть не сильно большая, потому что собака все-таки йоркширский терьер, она маленькая. Но рулетка должна быть обязательно, и гулять вы с ней должны тоже часто, потому что
их окрас зависит от того, как часто вы будете с ней гулять. То есть, если собака будет сидеть дома, она будет черненькая. Как бы щенята рождаются все черненькие, а когда вы начинаете с ней гулять, тогда собака приобретает светлый окрас и такой светло-рыжеватый окрас. Вот. Сейчас я покажу вам свою рулетку. Вот, как вы видите, она небольших. Кэрри играет с игрушками. Она небольших размеров, и она на 5 метров получается. Но я думаю, это не сильно мало. Можно я сниму эти ушки? Мне они надоели. Если у вас в доме живет взрослая кошка, конечно, вы тоже можете ее заводить, потому что я завела, у меня дома взрослая бенгальская кошка. Но это зависит полностью от характера кошки, потому что Кэрри, она очень сильно добрая, игривая и любит играть, и она несет просто Алексе игрушки, но та на нее рычит. Поэтому они как бы не могут дружно это все как-то решить, сделать. И шипят, конечно, друг на друга, но чтобы прям драться, такого не было. Но следить, конечно, тоже за ними надо, потому что подраться они тоже могут. Как мне сказали в зоомагазине, лучше разоряться на еде, чем разоряться потом на ветеринарах, на ветеринарных клиниках. Почему? Потому что на корме экономить нельзя, потому что корм — это полная составляющая просто всего. То есть как бы Кэрри обжора. Кэрри сильный обжор. То есть как бы хозяева нам сказали кормить 2 раза в день. Потом мы позвонили своим родственникам, они говорят, в смысле 2 раза в день? Это очень мало. Я прочитала в интернете с 5, по-моему, до 4 месяцев или до 5 нужно кормить где-то 5 раз в день, а потом уже оставлять до 3 раз в день. То есть взрослая собака ест 3 раза в день, а щенок, то есть Кэрри 2,5 месяца, щенок ест много, очень много. Мыть йоркширских терьеров нужно раз в неделю. Мы тоже будем мыть ее раз в неделю, и мы будем мыть ее в душе. Конечно, нужны тоже специальные шампуни и так далее. У нас есть, я думаю, показывать не нужно. Также обязательно обрезать когти и тоже раз в неделю. Мы будем возить ее в город на стрижку, так как подстригать их тоже нужно раз в неделю, ну, либо максимум раз в 2 недели. Обстригать нужно, как мне сказали, вокруг хвостика и, по-моему, Кэрри, ты что делаешь? И вокруг животика. И ушки подстригать надо. Также, когда вы будете ее мыть, обязательно вода не должна попасть в ушки. То есть вы сворачиваете ушки в трубочку, держите и моете. Либо затыкайте ушки ваткой. После мойки обязательно сушите. Вообще, это животное, что оно там грызет? Вообще, это животное не даст вам заскучать. То есть, если вы сейчас находитесь на работе или еще где-то, то есть я, например, на час ушла на математику, пришла, напрыгала, тут столько радости было, то, что я пришла, и с ними обязательно надо играть. То есть я делаю одной рукой уроки, другой рукой я кидаю ей мячик. Просто потому, что она очень сильно хочет играть, очень игривая. И то есть, если вы хотите более спокойную собаку, то, мне кажется, ваш выбор должен пасть на таксу, потому что у моих родственников тоже такса, и она настолько спокойная. Ну, просто. Но это не для меня, конечно. Я люблю играть, я люблю гулять, и также зимой их обязательно нужно будет одевать, и я, когда поеду в город уже, наверное, в четверг, я, кстати, буду снимать влог, скорее всего, и я буду покупать ей курточку и, скорее всего, ботиночки. Но гулять я с ней буду только с 22 числа, потому что 12 ей поставят прививку, потом пройдет 10 дней, и 22 я пойду с ней гулять. Первый раз. Я думаю, я все сказала, и это видео уже может подходить к концу. Я очень люблю Кэрри. А Кэрри очень любит моих подписчиков, и я очень сильно люблю своих подписчиков, поэтому подписывайтесь на канал, ставь лайк. И все, это было все. И всем пока!